Уплывала тень, догорал камин, руки на груди, он стоял один. Неподвижный взор, устремляя вдаль, горько говоря про свою печаль. Я пробрался вглубь неизвестных стран, 80 дней шел мой караван. Цепи грозных гор, леса иногда, странные вдали чьи-то города. И не раз из них в тишине ночной в лагерь долетал непонятный вой. Мы ушли в лес, мы копали рвы, вечерами к нам подходили львы. Но трусливых душ не было меж нас, мы стреляли в них, целясь между глаз. Древний я отрыл храм из-под песка, именем моим названа река. И в стране озер 5 больших племен слушались меня, чтили мой закон. Но теперь я слаб, как во власти сна, и больна душа, тягостно больна. Я узнал, что такое страх, погребенный здесь в 4 стенах. Даже блеск ружья